можно я еще немножко продолжу? Потому что, ну, то, что я сейчас буду говорить, мне, если законы так будет обучатан, эти законы, на сколько дней я, или, я знаю, буду, или лет в тюрьме, я не знаю. За оскорбление, да? Так вот, я просто говорю, да нет. Че я прямо Да нет, за это голосовал за про закон. Че это, про Соберите голосу вам за закон. А 11 числа, когда я сюда пришла, здесь, на этом месте, на Майдане, где всегда собираются люди, которые имеют свое мнение. Здесь сидели регионы. Они тут орали своими этими громкоговорителями. их диктор что-то спрашивал у народа. И говорит так, и вы думаете, что все молчали. От клянусь вам, всі мовчать. Ніхто не говорив так, он опять так, что-то говорит. так, ми едины, наш президент гарний, так, всі мовчать. А прошли раз, якщо хто відділ 11 числа, що тут було? Ми прийшли сюди, а тут регіони. Ми пішли ходою по Сумської до пам'ятника Сковороди. Так що вони зробили? Вони за нами погналися. На машине привезли вот эти свои громко говорители, стали опять там орать не своим голосом и потушили нам свет как раз в то время, когда мы минутой молчания поминали погибших 8 человек людей в Хартроне, были погиб, погиб, погибли во время пожара. Мы их поминали. Так Майдан, который был здесь, не поминал их. Они не знали, что это кто это и что случилось у нас в Харькове. Их это вообще не интересовало. И вообще сюда были люди согнаны за деньги. Это все были мои коллеги преподаватели. Ну, в общем, все, которые живут на государственных это, так сказать, зарплатах, которые еще не, не, не могут по-другому зарабатывать деньги. Так вот, еще раз я хотела сказать... Адольфович наш, ты гнался за нами, что ты не придурастый. Придурастый. Да нет, ты не придурастый. То в тебе ноги придурастый. Ты напрасно за нами гнался. Ты выключил нам свет на Майдане. Мы пришли. Мы не хотели крови. Видит Бог. Мы не хотели крови. Мы уходили от них. Мы, а они нас все время сталкивали. Зачем он привез сюда народ, знал, что в 6 часов у нас тут митинг? Специально, чтобы мы пришли и с ними тут подрались. Вот это ему и нравилось. Че ты придурастый, ты, Вин? Ой, как мне это слопано. Цель девянки две. Такие гарные девчата. Я просто обожаю их. Вот и все. До побачення. Слава Украине!